Жизнь удивительная штука по многим параметрам. Но самое главное, каждый из нас, и мужчина, и женщина в этой жизни ищет одно – свое счастье. Просто у меня там ураган. Вообще не верится. Я сейчас... Многие его ищут годами, десятилетиями, но так и не находят. Но сегодня перед вами стоят два счастливых человека, которые нашли свое счастье. Поэтому сегодня, благодаря двум людям, мы с вами стали одной семьей. Давайте семья, сами себе поаплодируем. Мы стали одной семьей. Вы все одна большая семья. Настоящая любовь и настоящие чувства способны на многое. И никакие трудности нашей жизни не могут их повернуть в обратную сторону. Я рад приветствовать вас в день, когда два человека, которые были созданы друг для друга, наконец-то для родных и близких, и друзей, решили создать свою семью. Как принято говорить на официальном и на чувственном уровне. Сегодня здесь собрались те люди, которые играют важную роль в жизни нашей пары. Она слишком хороша для всех, кроме него. Встречайте, наш жених. И без пяти минут счастливый муж. Егор, ваши аплодисменты. Прямо сейчас здесь появится та единственная и неповторимая. Та самая главная красотка на этой планете, которая досталась самому главному красавчику на этой планете. Встречайте, наша невеста и без пяти минут жена Екатерина. Малыш, я хочу тебе сказать, что ты самый близкий, самый дорогой мне друг. Я очень ценю и люблю тебя. Спасибо тебе за нашу семью, которую ты строишь каждый день, своими руками. Спасибо тебе за твою заботу. Не было, наверное, ни дня в жизни, чтобы ты встала утром и не подумала бы обо мне. Спасибо за то, что ты всегда в меня веришь, даже когда что-то не получается там в жизни у меня там или в хоккее. Ты всегда в меня веришь, ты всегда меня поддерживаешь. Я очень горжусь нами. Я очень горжусь нашей парой. И я счастлив, что такой человек стоит рядом со мной. Я тебя очень люблю. Я встретила тебя в свои 17 лет. Это, как мне казалось, это было ни к чему. Но по факту оказалось очень нужно мне. За 6 лет наших отношений, за 6 лет нашего знакомства мы прошли очень многое. Были великие триумфы и большие падения. И каждая ситуация в нашей жизни напоминает нам о том, что нужно держаться вместе и быть в одной лодке, даже когда сильно штормит. У нас есть прекрасный пример — наши родители, которые также с самой юности вместе, у которых мы всегда можем попросить совета, на которых мы всегда можем опереться. И это большое счастье, потому что встретить свою любовь в юном возрасте — это действительно большая редкость. Я хочу сказать большое спасибо тебе за все, что ты делаешь для нас, для нашей маленькой семьи, потому что если бы не ты, всего того, что мы сейчас имеем, просто не было. За то, что ты всегда мне отдашь самый лучший кусок, за то, что ты всегда откроешь мне дверь. И я тоже хочу тебе сказать спасибо за то, что не было ни дня, точно так же, как и ты, когда ты встал и не подумал бы обо мне в любой ситуации нашей жизни. Я обещаю быть всепрощающей, доброй, понимающей, любящей и верной. Я обещаю принимать, понимать и любить твою страсть к хоккею. Я обещаю помогать тебе
в движение вперед к твоим мечтам. Я обещаю быть рядом во все самые трудные моменты жизни, во все самые радостные. Я тебя очень люблю. Живите счастливо и бурно, и пусть причалит ваше судно на райский теплый уголок. Сияйте, как искра на палме, с любовью ваша, супер мой. Держитесь, главное, друг друга, и пусть хоть аномалия, хоть вьюга не помешают вам дойти. Раскрасьте красками планету и в космос запустите шар, с любовью ваш неповторимый папа. Чтобы с годами любовь переросла в более ценное чувство, это уважение к другу, научились слышать и слушать друг друга. Катюша, люблю уют, комфорт. Люблю вас безумно. Вы просто супер. Катюш, просто красотка. Улыбайтесь. Море позитива вам. Любите друг друга и будьте счастливы. Вообще меркнет по сравнению с тем, вот с этим чувством, когда у тебя есть семья. Когда ты приходишь домой, тебя встречает любимый муж, тебя встречает твой ребенок. Он пышет вот этим вот, знаете, каким-то таким огонечком такой доброты, ласки, открытости. Поддерживайте, любите, уважайте, развивайтесь. Будьте вместе, будьте одним целым. Мы вас очень, очень сильно любим. Мы всегда все за вас, мы всегда с вами. Ждем свадьбу вас. Каждого, кто здесь находится, и мы хотим сказать вам огромное.